Стали сосны стройным кругом, лес шуметь стал вдруг потише. Не дрожат трава и листья, птицы в кронах задремали. На ветвях дрозды заснули, отдыхает вяненый. Лишь не спит один комарик, не дает поспать он вяне. Громче прочих птиц жужжит он, а зовут его Кумарик. Как приятно лежать в гамаке с полосатом, как старый матрас, и на собственной левой руке сладострастно давить комарас и с природой дышать в унисон, и тайком сквозь шатер бузины любоваться на послеобеденный сон близ лежащей в шезлонге жены. Ну а может его не давить? Вдруг в осоке в ближайшем пруду он успел уже гнездышко свить, и детям добывает еду. Не сиди, мой комарик, на мне, хоботок от руки оторви, полети и пропой близлежащей жене о моей бесконечной любви. Ты скажи ей, что я был неправ в позапрошлую среду, когда дерзко нормы морали поправ, сладострастно глазел не туда, что, конечно, я был дураком, но не век же гореть мне в аду лишь за то, что невинно водил хоботком, ничего не имея в виду. Ты уж ей погуди, позвени, на мужскую посетуй судьбу, а потом от меня лобызни прямо в нежную жилку на лбу. Впрочем, если ее разбудить, нас обоих неверно поймут, так что нече далече за смертью ходить. Погибай непосредственно тут.